Привет! Сегодня я покажу вам Амилсой. Тут рядом уже есть каток. У них знак стоит. Здесь штучки разные. Но при этом все есть. Сейчас я вам все покажу. Вначале есть скутеры. Потом катание. Ну, это плакат по машинке. Потом тут есть много разной еды. При этом есть худоги, бургеры, разные там еда, разная еда. Короче, худок вам лучше не есть. Где мы сейчас находимся? Точно. А куда пойдем? Здесь даже есть трасса, называется остров. Еще выше. Куда едем? Есть там, оказывается, станции, можно останавливаться. Ой, заезжай, пап. Давай. Давай. Заехал. Еще выше. И за туда. В ту сторону горы, да? Мы вообще уедем, там еще одна станция опять приедем на другой штуке. Нет, мы обратно так же вернемся. Руки поднимем. Какая красота. Очень высоко. Дело слетелись. Мы лучше не выйдем. Детский скутер сейчас шлем наденем. Подожди, сейчас делать. По-русски объясните. Да?